Мнение экспертов относительно урегулирования обоих ближневосточных конфликтов. Их немного, излагают московские новости. Я ж там весь магазин змогли вообще. Где же это? Блин. Уебан, блядь. В 2014 году цены на бензин в России могут вырасти до 15% на фоне налогового маневра правительства. Эх, ебать. Ебаный кран, блядь. Ёб твою мать! Андон, блядь. Ёба. Блядь. Ёб твою мать. Меркель вас машина, блин. Ударили. Заебись, блядь. Так. Пресс-маки на Red FM только что в столице уже 13:56. Иван Соловьев. Это я. Доброго всем дня. Вы слушаете радиоканал Почему 5? Бабушки Люды и дедушки Валеры? Опа! Опа! Опаньки! Вот это да! Бля, глянь, пиздик что делает.
себе. Ебать, буду хуярить. Я ухуярит, блядь, ебать. Твою мать, блядь. Пиздец. Блядь, урод, я выебывался, сука. Давай. Давай. На, блядь. Нихуя себе. Блядь, пиздец. Все, нормально? Не гум... Ох, красиво как получилось, ё-моё. Блядь, пиздец. Ёб твою мать. Да, авария. Нихуя. Сука. Твою мать. На X90 она не освещалась. Вообще, ну, Твою мать, блядь. Сука. Да я не знаю, ты никуда не несся. Зачем я так долго? О, нихера! Ёбаный в рот. А ты только одна пена есть? Пиздец. Бля. Опа, бля. Выйти в контакт, а у нас холода, не закончится никак. Хочется взять билеты на Кипр или в Египет, раздеться. Было 3 золота уже наших, и 4 не хотели отдавать нам. Ебаный
Пидорас. Ёб твою мать. Нихуя! Он что, долбоёб, что ли? Баба за рулем. Опа, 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 опа! Да вон, видишь, вон, наверное, заправки двигали. Опа! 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 Блядь, сейчас шибанет. Ёб твою мать! Блядь, какого Прикинь. мужика-то не зашиб. Пиздец! Че ты правда все мне пытаешь? Опа! Ой-ой-ой, тормози. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тормози. Слушай, человек-то жив, нет? Помочь, может, надо, ё-моё. О, нихуя себе! На, молодец! Блять. Санкт-Петербург, Москва, Санкт-Петербург. Блять, овца ты, сука! О боже. Блять! Пиздец, блядь.
Бам! Заебись. Сладкие угощения, кулинарные мастер-классы и улыбки. Ждем вас. Ёп. Начать жилфонд решил по Свердловского района, так дома на судостроительной 133. Единственное в городе, который есть такие. То есть единственное в городе, который работает Ой-ой-ой-ой. Боролись просто черт. На нахуй! Дебил, бля. Блин, идиот на движок. Это сука! Стукнул, да? Конечно. Твою мать! Я говорит, вам говорю, что так. Я говорю, ладно. Я ты, сука. Я иду. Поправа, блядь. И тех, кто вместо душа предпочитал тушеное мясо. Первых оказалось немного. Блядь. Ну ты куда летишь? Ну ёб красоты, не... Что он делает? Блять, ебанутая, сука!
блядь, дебила, кусок, блядь. Есть. Есть, засняли на регистратор. Бля, пиздец, сука. Вот что выбрала я. Ник, голова не болит. Имеются противопоказания. Необходимо... Сука. Ой, ёперный театр, сука. Есть сообщение, что город... Ёп, красоты. Бажання і готовність. Где-то так, опа. Внеочередные выборы президента Украины запланировано на 25 мая. Ах ты, ёп! Куда ты лезешь-то, дурак, блядь? Пиздик. Че, стукнулся так, да? Он въебал. О, ёб твою мать, не заводится? О, блядь. Баба! Применять оружие против мирных жителей, граждан своей страны уже дана.
Ёб твою мать. Твою мать. Я. По-хорошему получше. А что случилось? Паша, проезжайте, попрошу, пожалуйста. Бамс! Тренировка сегодняшняя сборной России перед завтрашним четвертьфинальным боем. Любимую сестру Кукурузинову с праздником, с днем рождения, любимый целуй. Ёп! Дергать за веревочку и ноутбуки изучать. Что за хуйня? Камера контроля скорости. Ой-ой-ой-ой-ой. Твою мать, вот это да, блядь. Ёб твою мать. Блять, ёбаный в рот. Опа! Бам! Ебать! Ох ты, ёлочки. Назад, назад. Не надо, иди назад. Блин, ты куда ты едешь? Блять! Трудящиеся потребовали 8-часового рабочего дня. В Российской империи Первомай как день международного... Ебать. А, кто имеет право давать наряд, что ли? Что там? Нифига он задел. Опа! Мы заземлены? Мы заземлены!
Ты козел, а? Пиздец. Придурок, смотри. И вот так вот, вот он. Красавчик, блядь. Гараж, ты ебаный, сука, нахуй! Твою мать! Это перекресток ебанутый. Стой, Тормози, стой, тормози, стой. Давай, быстрее, торможи. Ой, кошмар! Дети внутри этих детских домов друг с другом. Блядь, Игорь! Что за хрень, смотри! Что трамвай делает? Ничего себе, кошмар. Как это? Ай. Твою мать, куда ты Опа. Паша, ужас, смотри! Все, нифига. Сука, ебать! Блядь. Ёбаный в рот, блядь. Кури, беги. Воу, воу, блядь. Стой, Серый. Блядь. Пиздец. Заебись. Ух ты, ебать. Я себе, блядь.
Бля. Ёбаный, блядь! Поворачивающий направо. Ой, блядь! Зеленый, то он должен быть красный. Конечно. Тормози. Они думают, что если им зеленый, то ему красный. Вот здесь такая ситуация. Эх, ебать! Долбоёб! Запрещено для детей. Эльдорадо, я Гоша Курченко, заведение. Интернет-магазин Эльдорадо. Это удобно. Представляем интернет-гипермаркеты, где можно заказать товар. Твою мать! На больших маршрутах остро ощущалась нехватка кислорода. О, Наконец приземлился. ой, блядь. Аварийку включай. Вот. Блять, придурок, нахуй!